У меня простая проповедь для вас сегодня. Очень простая, но нужная для всех нас. Евангелие от Луки, 15 глава, с 1 по 10 стихи. Братья и сестры, я хочу помолиться за человека, у кого проблема с кровью. Если у вас проблема с кровью, пожалуйста, положите руку на себе, вторую руку к Господу. Кровь. И попросите, чтобы Господь, Он прикоснулся к вам и исцелил вас. Боже, я прошу Тебя, прикоснись к этим сестрам и братьям, которые проблемы с кровью. Я постанавливаю очищение вашей крови. Во имя Иисуса Христа, будьте исцелены и свободными. Во имя Иисуса. Голеностоп левой ноги Бога исцеляет сейчас. Будьте свободны и исцелены во имя Иисуса. Головокружение именем Иисуса. Будьте исцелены и свободными. Во имя Иисуса Христа. Дух Святой, продолжай твою работу, Господь, пока мы будем читать эту проповедь. А также всякие нарывы и опухоли в теле, я повелеваю исчезнуть, подняться во имя Иисуса, уйти прочь. Именем Иисуса Христа. Дух Святой будет продолжать его работу, будет продолжать прикасаться к нам. Просто откройте свой дух, свое сердце, свою душу для него, чтобы он мог совершить его дело исцеления у вас. Евангелие от Луки. Так. С 1 по 10 стихи. Кто-нибудь там, кто может читать хорошо по-русски? Приближались к нему все мытари и грешники слушать его. Фарисеи же и книжники роптали, говоря: он принимает грешников и ест с ними. Но он сказал им следующую притчу: кто из вас, имея 100 овец и потеряв одну из них, не оставит 99 в пустыне и не пойдет за пропавшую, пока не найдет ее? А нашед возьмет ее на плечи с радостью, и, пришедший домой, созовет друзей и соседей, и скажет им: порадуйтесь со мною, я нашел мою пропавшую овцу. Сказываю вам, что так на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. Или какая женщина, имеющая 10 драхм, если потеряет одну драхму, не зажжет свечи и не станет мести комнату и искать тщательно, пока не найдет, а нашедший созовет подруг и соседок и скажет: порадуйтесь со мною, я нашла потерянную драхму. Так, говорю вам, бывает радость у ангелов Божьих об одном грешнике кающемся. Аминь. Слава Богу. Вы слышали то, что мы читали? Первый стих говорит нам: приближались к Нему, к Иисусу. Все, давайте сами скажем, все мытари и грешники слышат Его. Братья и сестры, Иисус был странным человеком для людей своего поколения. Вы скажете: неужели? Он был спасителем. Это мы теперь это знаем. Но для людей своего поколения Иисус, Он был странным человеком. Во-первых, Он заявлял, что Он спаситель и праведник. Еще хуже всего для них, что Он заявлял, что Он Сын Божий. Как это так? Абсурд какой-то. Сын Божий, праведник, собирается с грешниками и с мытарями. Для них это было умопостижимое что-то. Это было невозможно. Либо он обманщик и сам грешник, либо он просто больной человек. Иисус был абсолютно странным человеком для людей своего поколения. Но кто из вас знает, что он правильно поступал? Все, что он делал, было правильно. Откройте себе, написано: приближались к Нему все мытари. Может быть, не знаете, что такое мытари? Мытари в то время — это те люди, которые собирали налоги и подати. Как? Да? Да, насильно. Не просто так. Они половину брали себе,
и половину государства. В принципе, эти деньги должны были принадлежать государству. Но они брали половину себе. Это как рэкет у нас. Как, рэкет и бандиты, которые обогащаются ради, ограбления чужих имуществ. То есть это вообще, они лучше всех жили. Они ездили на роскошных машинах больше, чем у всех остальных. Иисус, зная это, что они грешные больше всех, он должен быть, по понятию людей того времени, он должен быть удаляться от них, чтобы вообще ничего общего не светилось между ними. Но тут написано, что все, представляете, все рэкетиры в городе, бандиты, чтобы они были самыми близкими друзьями пастора. О, Боже мой! Вы думаете, что газета что-то пишет сейчас? Именно тогда они начнут писать по-настоящему. То, что они пишут, пока это ерунда. Если бы Иисус жил в наше время, вау. Киевские ведомости и их подобные, они бы уже испортили репутацию Иисуса. Слава Иисусу! Но слава Богу, что Он Бог. То, что правильно, не то, что люди считают, что правильно. То, что правильно, это то, что Бог знает, что правильно. Аминь. И все равно Иисус понимал, что ментали, они нуждаются тоже в спасении. Бандиты и рэкетиры, они тоже нуждаются в спасении. И Он посчитал лучше рискнуть свою репутацию перед фарисеями, книжниками и всякими интеллектуалами своего времени. Он поставил на карту свою репутацию, и ему не было стыдно. Иисус не боялся рисковать свою репутацию. Он не боялся потерять свою репутацию. О, Иисус! Вы знаете почему? Он понимал что-то, которое большинство людей еще сегодня не понимают. Он знает, что мнение Бога живого намного больше, намного весомое, намного сильнее, намного праведнее, чем мнение любого человека. Если весь мир говорит одно, и Бог говорит другое, лучше оставить весь мир и пойти за Богом. Иисус это очень прекрасно это осознал и понимал. И Он не боялся рискнуть и рисковать свою репутацию перед людьми. Потому что Галатам 5 говорит, плоть всегда желает противного духу. То есть мирские люди, миряне всегда делают и противного от того, что Бог желает. Потому что духовное, 1 Коринфянам 2 говорит нам, что душевное не может постигать или понимать духовное. Оно всегда идет в противовес. Если мир хвалит тебя, если мир гладит тебе голову, это значит, ты компромиссировался с миром. Мир это нормальные вещи. Дух желает противного плоти, и плоть желает противного духу. То есть самые рожденные от мира сего, от бесов, от мирской системы, не могут понять рожденного от духа. Это Библия говорит. Аминь. И Иисус поэтому не переживал о том, что мир говорит о нем. Он переживал больше о том, что Отец Небесный говорит о нем. Он говорит, я делаю только то, что я вижу Отца моего делать. Только то, что Отец мой делает, то и я делаю. Я не делаю ничего, если без его согласия. И Иисус собирался с метарами, и написано, первый стих, там, посмотрите, написано, все метари, не только метари, и грешники. Не просто метари собирались с Иисусом, и грешники окружали Иисуса. Все метари и грешники. Слушай, если ты человек, который зависит от общественного мнения, или руководимым общественным мнением, пойми, ты не можешь угодить Богу. Вы слушаете меня? Если ты будешь слушать мира, значит, ты не можешь Бога слушать. Слушай, человек, который хочет
слышат и угодить общественному мнению. Никогда не может угодить Богу. Почему? Потому что у тебя может быть только один Господин. Либо Бог, либо мир. Аминь. Иисус это понимал, Он делал свое решение вовремя. Он принял решение угодить Богу и оставить мир. Слава Господу. Бог исцеляет женщину здесь, кого женская болезнь. В этой части аудитории. Бог исцеляет вас. Прикасайтесь к себе и просите, чтобы Господь исцелил вас. Аллилуйя. И сказали, все грешники и метари собирались с ним. Иисус не стеснялся собираться с ними. Кто читал Киевскую ведомость? О, и вы все еще пришли в церковь? Слава Богу. Там написано, что бандиты, про бандита, вы, наверное, читали, что бандиты ходят к вам в церковь. Я говорю, конечно. Они говорят, что кто-то сказал, и бандиты становятся пасторами. То есть бывшие бандиты, Бог освобождает их, и они могут стать праведными, не просто праведниками, они могут стать пасторами. И он пишет такие аллегории, что бандиты становятся пасторами. Видите, церковь называется. И очень интересно, что мне сказал мой водитель. И говорит, я знал, что такое бандитизм. Вы знаете, здесь это их мама здесь, и я открываю ей какой-то секрет. Я разговаривал с ее сыновьями, и он говорит, мой брат был в рэкете. Они выбивал ребят. Бизнесменов и собирал деньги. Я говорю, видишь что, твоя мама, родители знают об этом. Он говорит, мама бы отдала жизнь, чтобы доказать, что я не был таким. Мама не знала, чем сын занимался. Но, видите, это мир такой. И он говорит, и это брат мне говорит, что только Бог знает, сколько жизней были сохранены благодаря этой церкви. Потому если просто взять по одному бандиту, те, которые были в рэкете и банде, сколько людей, если бы они не перестали ходить, там служить, если бы они не пришли в церковь, только Бог знает, сколько сотни жизней были бы разрушены. И эти газетчики это никогда не знают. Вы понимаете, да? Газетчики это никогда не знают. И не понимают. И мы не хотим, чтобы они понимали, мы хотим, чтобы Бог понимал. Я еще обратился к ребятам. Кто из вас раньше был в таком банде, рэкет или что-то такое, как метари, выбивали финансы? Вставайте, пожалуйста, не стесняйтесь, встаньте. Давайте будем свидетельствовать во славу Божию. Аминь. Кто еще там? Аминь. Вставай. Аминь. Вставайте. Аминь. Слава Богу. Не стесняйтесь чего. Слава Богу. Не сидите, станьте. Видите, Бог спас людей. Слава Иисусу. Аминь. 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 Слава Господу. Вы знаете, это прекрасная жизнь. Спасибо вам большое. Можно присесть. Если они вам расскажут их истории, кем они были в миру, вы, наверное, просто, куда я попал. Но слава Богу, что Бог, Он нелицеприятен. Иисус знал, чем они занимались. Иисус знал, чем они занимались. Но все равно Иисус решил собираться с ними. Он посчитал их самыми праведными. Поэтому я верю, что эти все люди, которые стали сегодня, Бог имеет предназначение для них. Бог нашел Матфея, он был таким метром. И он стал апостолом и один из учеников Иисуса. И он собирал себе подобный и делал евангелизацию для них. И приглашал Иисуса, чтобы Иисус евангелизировал своих подобных. И Бог, когда Бог находит таких людей, это потому что Он имеет потрясающие планы в их жизни. Не только станут верующими, но они станут спасителями других людей.
Слава Господу. Но слава Богу, что мы лучше на чьей стороне вы бы хотели быть? На стороне Иисуса или на стороне фарисеев? А? Я бы предпочитал быть на стороне Иисуса. Но очень часто люди спрашивают, почему вы евангелизируете, почему вы рассказываете повсюду об Иисусе? Почему вы приглашаете людей в вашу церковь? Потому что мы знаем, что когда люди приходят по-настоящему в контакт с Иисусом, что все в их жизни и от них меняется к лучшему. Почему мы занимаемся евангелизацией? И я читаю эту проповедь сегодня, зная, что у нас есть программа евангелизационной, которая сейчас идет по районам. Может быть, вы не в курсе, но я хочу вам рассказать, что мы решили до конца этого года или в начале прошлого года, а не следующего года, проевангелизировать весь Киев. То есть рассказать всем жителям города об Иисусе через брошюры и газеты. Мы уже напечатали где-то 500 000 брошюр для каждой квартиры в городе. Мы хотим, чтобы люди ходили через домашние группы по всем своим районам, по всем квартирам, просто подарили людям, чтобы они сами считали об Иисусе. Просто чтобы каждый, чтобы если что, чтобы мы не были виноваты, что они не слышали о Спасителе. Чтобы когда мы попадем на небо, мы могли сказать Богу, мы сделали все то, что мы можем. Мы собираем пожертвования, вот для таких целей. Надо было 24 000, чтобы печатать эти брошюры. И мы не жалеем деньги, чтобы спасать людей. И мы скажем Богу, Господь, мы сделали все то, что мы можем. Если кто-то уже говорит, сам отказывается от Иисуса, это уже его проблема. Но мы, это наш долг перед Богом и перед этими людьми, рассказать им о том, что есть выход, есть альтернатива в этой жизни. Не надо умереть, не надо падать в депрессию, не надо совершить самоубийство. Есть выход. И вы знаете, многие люди не приходят к Богу только по простой причине, что они не знают, что есть живой Бог. Если все будут знать, что есть живой Бог, они побегут. И мы хотим просто дать им возможность это знать. Аминь. Конечно, есть ярые противники. Но мы молимся за них. Но те, которые хотят познать Бога, мы хотим дать им такую возможность. Поэтому с этого месяца по районам, по домашним группам люди будут ходить и раздавать такие пригласительные. А также следующее воскресенье они привезут сюда пачки, несколько тысяч, может 50 000 или 100 000 газет, которые брошюры, которые мы печатали, для тех, которые не имеют возможности ходить на домашние группы, которые не ходят на домашние группы. И вам буду раздавать здесь, сколько вам надо, по 1000 или по 500 или по 200, чтобы вы могли раздавать, может быть, своим родственникам, неверующим или на работе и так далее. Просто, чтобы мы могли делать самую главную работу, который нас привел, который нас призвал Господь. Аминь. Это дело спасения других людей. И почему Иисус так серьезный о грешниках? Почему Иисус и Бог так серьезно относятся к евангелизации? Очень просто. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Луки, 15 глава, 4-5 стихи. Это там мы читали, да? Нет, давайте откроем от Матфея. Евангелие от Матфея, 9 глава, 10 по 13 стихи. 10 по 13 стихи. 10 глава Евангелия от Матфея. 9 глава, 10 по 13 стихи. И когда Иисус возлежал в доме, многие метры, опять метры, и грешники пришли и возлегли с ним и учениками его. Увидевши, что фарисеи сказали ученикам его, для чего учитель ваш ест и пьет с метрами? Фарисеи и книжники всегда задают вопросы.
Для чего ваш учитель Иисус есть и пьет с мытарями и грешниками? Иисус же, услышав это, сказал им: нездоровье имеет нужду во враче, но больные. Пойдите, научитесь, что значит милости хочу, а не жертвы. Ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию. Вы слышали? Иисус говорит, не здоровый нуждался в враче, а больные. Иисус говорит, я пришел, чтобы спасать не праведников, но я пришел, чтобы спасать кого? Грешников. Если Иисус это говорит, что Он пришел для грешников, то мы должны на грешников обращать внимание. Иисус, Он не отвергает людей, потому что они грешные. Никто не родился грешным, я вам скажу. Иисус, Бог, не создал никого грешным. Они грешные, потому что они что-то не знают. Они не знают, что есть Спаситель, который освобождает от греха. Они не знают Иисуса своим Господом и Спасителем. Они грешные, потому что они не знают силу Евангелия. Если мы дадим им знать силу Евангелия, если мы дадим им слышать об Иисусе, они имеют шанс спастись. Они имеют шанс перестать быть грешниками и стать праведными. Вот почему мы принимаем всех в церкви. Вот почему мы принимаем и бандитов, и бомжей, и алкоголиков, и наркоманов, и интеллигентов, и бизнесменов. Мы все принимаем. Потому что все мы нуждаемся в спасении. Но мы не принимаем церковь членов других церквей. Если ты уже праведный, если ты уже спасенный, пожалуйста. Иисус пришел, чтобы взыскать и спасти грешников, написано. Чтобы взыскать и спасти. Поэтому, если Иисус пришел, чтобы взыскать и спасать, то это наша обязанность. Тоже взыскать, искать грешников и спасать их. Мы не гонимся за членами других церквей. Не. Мы не гонимся за чтобы только в нашу церковь приходить. Нет. Если ты спасен, мы счастливы. Ты можешь ходить куда хочешь. Наше дело спасать те, которые еще не спаслись, которые еще не знают Христа Иисуса. Чтобы взыскать, как Иисус, и спасать грешников. И есть много причин, почему нужно взыскать и спасать грешников. Именно по тем же самым причинам, которые Иисус ищет, чтобы спасать их. По этим же самым причинам мы тоже обязаны искать их. Во-первых, потому что Бог возлюбил мир так сильно, что Он отдал Сына Своего Иисуса, чтобы умереть за каждого на кресте. Каждый имеет право знать, что Иисус умер за них. А как они будут знать, если мы не скажем? Никак. Вот почему мы хотим, чтобы каждый знал, что Иисус умер за них. Я лично ходил в церковь всю жизнь и никогда не знал, что Иисус умер за меня лично. Я думаю, Иисус умер за мир, за весь мир. Иисус спаситель мира. Но я не знал, что Он имел меня в виду, когда Он умер. Я не знал, что когда Его распяли, Он увидел меня. Я не знал, что Он сказал, ради тебя лично, если ты бы единственным грешником на свете, я бы все равно пошел на крест, я бы умереть все равно за тебя. Но когда я это понял, я сказал, это должно быть серьезно. Я лучше отношусь к этому очень серьезно сейчас. Иисус заботится, переживает и беспокоен о каждом грешнике. Откройте, пожалуйста, обратно, откуда мы начали, Евангелие от Луки 15. Евангелие от Луки 15, 4-5 стихи. 4-5 стихи. Кто из вас, имея 100 овец, и потеряв одну из них, не оставит 99 в пустыне и не пойдет за пропадшую, пока не найдет ее. А нашед, возьмет ее на плеча свои с радостью. Поймите, Иисус дает нам сравнение, насколько важно для Него, насколько важен для Него
не спасенные, грешники. Иисус говорит, это уподобится на пастыря. Иисус есть пастырь. Между прочим, я проповедую сегодня на теме ищущий пастырь. Или ищущий пастух. Если вы хотите. Ищущий пастырь. Ищущий пастух. Иисус говорит, если бы были 99 человек уже в стаде, спасенные, не нуждаются в спасении, он бы оставил эти 99 и пошел бы за сколько? За 1000? Нет, пошел бы за 1 миллион? Нет, пошел бы за 10 000? Нет, он бы оставил 99%. 99 овец, чтобы пойти изыскать одну овцу потерянную. Слушай, если бы ты был единственным грешником в этом мире, Иисус не жалеет силы, способности и времени, чтобы изыскать и спасать. Слушай, Иисус отдал все, чтобы спасти одного грешника. Братья, мы нечасто осознаем, мы недооцениваем цену одного грешника. О, Иисус сильно и высоко ценит одного даже грешника, одного спасенного. Вот почему после того, как люди каются, мы не просто должны, когда люди выходят каяться, разбежаться и просто относиться к этому очень поверхностно. Мы не имеем права это делать. Давайте будем иметь правильное понимание. Такое понимание, которое имеет Иисус. Бог говорит нам, что Иисус взял пастырь, хороший, добрый пастырь, берет такую овцу, когда он находит ее на плече, и радуясь, оставляя 99. Это наша обязанность. Радоваться с каждым кающимся грешником. Вы слышите? Это наша обязанность убедиться, что любой грешник, который приходит к Богу, который кается, он не потерялся. Это наша обязанность заботиться, ухаживать за таким человеком, чтобы он не отошел больше от Бога, чтобы он не был вновь потерянным. Вот почему мы должны все, в принципе, оставаться до конца служения и подходить к этим людям, которые отдают свою жизнь Богу, и приглашать, любить их, и поздравлять их, и приветствовать их в Дом Божий, и еще заботиться о них. Приглашать их в домашние группы, оставлять свои координаты им, брать их координаты, чтобы они не потерялись. Потому что если они потерялся, Иисус опять оставит нас, 99, чтобы пойти искать их. Лучше, чтобы они вообще тогда не потерялись. Чтобы он не оставлял 99. Если мы, 99, которые остаются в церкви, будем заботиться об одном, о каждой кающийся грешника, именно кающийся. Грешник, который не кается, это одно дело. Но здесь речь идет о кающейся грешнике, который уже готов каяться, который уже приходит к Богу. Братья и сестры, я обращаюсь к вам, чтобы вы более серьезно начали относиться к каждому человеку, кто приходит в церковь. Сознательно, несознательно. Но это наша обязанность помочь им осознать Бога, принять Бога, чтобы они не потерялись. Иисус уже вывел их из мира. Он освободил их от владычества сатаны. Он хочет, чтобы с нашей помощью они утвердили в Царстве Божьем, чтобы они наследовали Царство Небесное. Если Иисус оставляет 99, чтобы изыскать одну овцу и спасти ее, то мы должны делать то же самое. Ищущий пастырь. Ищущий пастырь. Насколько ты ищешь, чтобы спасать людей, которые живут в твоем подъезде, которые работают с тобой на работе, насколько ты ищешь, насколько ты имеешь сердце ищущего пастыря, насколько ты имеешь сердце Иисуса. Какое сердце Иисуса? Ищущий пастырь. Ищет, чтобы спасать
грешников. И оставляет 99 овец, чтобы спасать одну овцу. Поэтому, если вы ходите на домашнюю группу, с сегодняшнего дня я прошу вас, чтобы не было такого случая, что вы уходите и оставляете людей кающихся. Это ваша обязанность взять их за руки, затащить их в церковь. И в домашней группе, и помочь им утвердиться. Это приоритет Иисуса. Спасенную душу. Даже Библия говорит нам, что небо радуется. Вы заметили, там написано. 10 стих. 15 глава от Луки. Так говорю вам, бывает радость у ангелов Божьих и об одном грешнике кающемся. Небо радуется, а мы бесчинствуем порой. Правда, это некрасиво? Небо радуется, а мы спешим. Небо устраивает, гулянку, по-нашему, если. Вечеринку. Или, вечер. А мы даже не обращаем внимания. За одного, сколько мы видим здесь каются каждое служение? 1 или 2 грешника? 3 грешника? Тогда тогда должно быть торжество у нас? Насколько мы должны уделить этому внимание? Насколько мы должны посвятиться этому, чтобы, вся церковь должна быть возвлечена в это. Если небо радуется, об одном ангеле радуется, слушай. Посмотри на себя, посмотри на ангелов. Если уже ангелы радуются, то ты где? Присоединись к компании ангелов. А возлюби этих людей, дай им знать, что самое большое событие в их жизни только что произошло. Дай им знать, что это самое большое, что может быть вообще, что может случиться с любым человеком на свете. Прийти, вернуться домой. Прийти к Создателю. Быть спасенным и познакомиться с своим Спасителем. Если вы здесь первый раз сегодня, у вас шанс, чтобы ради вас радовалось небо. Если вы пришли первый раз, вы знаете, что вы грешник. Если вы отдадите вашу жизнь Богу, за вас небо торжествует. Многие из вас, вы даже это не знаете, что небо радовалось, когда вы покаялись. Но кто я такой, что небо радуется ради меня? Даже родственники не радуются. Ты важнее, чем родственники думают. И, между прочим, ты важнее, чем ты сам о себе думаешь. Небо радуется, потому что ты пришел к Богу. Если небо радуется, то ты сам лучше тебя тоже порадоваться чуть-чуть. Аминь. Давайте откроем еще раз Евангелие от Матфея, 9 главу, которую мы читали. Евангелие от Матфея, 9 глава, 36 по 38 стихи. 9 глава, 36 по 38 стихи. Видя толпы, Он, Иисус, сжалился над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастора. Тогда говорит ученикам своим: жатвы много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы весла делателей на жатву свою. Библия говорит, Иисус ходит и видел многих людей, много людей. Слушайте, братья, мы тоже ходим по городу, да? И мы видим многих людей. В метро вы видите людей. На улице мы видим людей. На трамвайном остановке, автобусном остановке мы видим разных людей, много людей. Но когда Иисус видит людей неспасенных, написано, его сердце жалуется над ними. Он жалуется над людьми, ему стало жалко людей, что они как овцы, без пастыря. Вы знаете, вы когда-нибудь видели стадо без пастыря, без руководителя, без пастуха? Стадо разбивается, расходится. И то же самое с людьми без Спасителя, без Иисуса, без Господина.
Иисус жалился над ними. Ему жалко. Милость. Он просто почувствовал сострадание над ними. И он говорит, они как овцы без пастыря, рассеянные, изнуренные. Бог исцеляет правый глаз одного человека там. Правый глаз. Бог исцеляет вас. Положите руку и просите, и примите ваше исцеление. Изнуренные и рассеянные. Иисус жалился. Братья и сестры, если Иисус живет в нас, значит, мы тоже должны жалеть, пожалеть и жалиться над этими людьми неспасенными, которые изнурены без пастыря, без спасителя. Вот почему мы ходим, приглашаем их. Приходите к Иисусу, есть помощь для вас. Приходите к пастырю, есть направление для вас. Приходите к Дому Божьему, есть небо, которое можно наследовать. Приходите к Иисусу, есть ад, от которого можно отказаться. Приходите к Иисусу, есть свободу, которую можно приобрести во Христе Иисусе. Приходите к Нему. Мы-то это знаем. Поэтому это катастрофа для неба. Если, допустим, кто-то кается сегодня, небо радуется, а потом через год его уже нету. Вы представляете, какую-то горечь для Бога, когда они отходят, опять начинают служить дьяволу. Написано, что Иисус говорит, молитесь Господина жатвы, чтобы Он выслал на нивы свою делителей. Библия просит нас молиться, чтобы Он выслал делителей. Бог просит нас, пожалуйста, молитесь. Верующие, молитесь, чтобы было больше делателей, больше людей, которые приглашают людей к Богу. Больше людей, которые рассказывают об Иисусе. Больше людей, которые вовлекают людей в дело спасения. Он говорит, молитесь. Но зачем молиться, когда я сам уже есть делатель? Если я буду молиться, то я должен самому быть делателем. Я должен сам спасать людей. Если Иисус говорит, что не хватает верующих, чтобы спасать других неверующих, то значит ни один верующий не исключение. Значит, мы все призваны к тому, чтобы приглашать людей к Богу. И еще не хватает. И Бог говорит, что не просто вы занимаетесь этим, но еще и молитесь. Вы понимаете, да? Что нас так мало. Представляете себе, сколько людей живут в Киеве сегодня, на Украине? 54 миллионов на Украине живут. В Киеве около 4 миллионов. И посмотрите, сколько верующих. Ну, 10 тысяч. От силы. Нас слишком мало, чтобы спасать людей. Поэтому Иисус всегда переживает об этом. Молите, пожалуйста, молите Господину жатвы, чтобы Он выслал на нивы свою делателей. Поэтому, братья и сестры, это наша обязанность. Как это есть Иисусная обязанность спасать людей, это есть тоже наша обязанность спасать людей. 2 Тимофея, откройте, пожалуйста, 2 послание Тимофея, 4:5. Такая простая проповедь, правда? Это просто, когда человек просто рассказывает об этом, но не очень просто делать это. Но хотелось бы, чтобы это стало частью жизни каждого верующего в церкви. Чтобы мы все начали практиковать это. Чтобы это просто стало нашим образом жизни. Спасать неспасенных. 4:5 говорит нам, Павел пишет Тимофею, но ты будь бдителен во всем, переноси скорби, совершай дело благовестника, исполняй твое служение. Его служение было пасторское служение. Тимофей был пастором. Но несмотря на его служение, которое он должен исполнять, Бог еще призывает его совершать дело кого? Благовестника. Слушай, несмотря на твое призвание, очень часто люди говорят, нет, я не евангелист, я призван петь или играть, я музыкант, или я... Слушай, совершай твое служение, исполни твое служение, но совершай также дело
благовестника. Все христиане призваны совершать дела благовестника. Все мы призваны свидетельствовать другим об Иисусе. Все мы призваны спасать других людей. Все мы призваны помочь. Я не могу говорить, что я не евангелист. Я пастор. Знаете, если я пастор, я должен быть верным в своем служении, но я должен спасать людей. И чтобы покупать что-то или на улице, или я выхожу с машины, у меня есть всегда во всех карманах пригласительные. Я рассказывал об Иисусе, я приглашаю им, приходите к Иисусу. Кто-то говорит, не, мы знаем о вашей секте. Кто-то говорит, хорошо, спасибо. Но я рад, что я получаю возможность рассказать людям о том, что есть Спаситель, есть выбор, есть выход. Аминь. Кто бы ты ни был, если ты бизнесмен, говоришь, что нет, я бизнесмен, мое служение это давать деньги на дела Божьи. Это хорошо, но ты тоже должен исполнять дела благовестника, совершать дела евангелиста. Мы все призваны совершить дела евангелиста, благовестника. Никто не исключается, никто не исключен, потому что чтобы помогать другим познать Иисуса, чтобы спасать других людей. Скажи своему соседу, это твоя обязанность. Спасать других людей. Евангелие от Марка, 16 глава. Вы открыли? Евангелие от Марка 16. Евангелие от Марка 16. 14 стиха по 20 стихи. Евангелие от Марка 16, 14 по 20 стихи. После воскресения Иисуса Христа из мертвых пишется такое событие. 14 стиха по 20. Бог исцеляет еще одну почку правую. Как только что вы соглашаетесь, вы принимаете Слово Божье действует в вас. И Бог решает вашу проблему. 14 стиха. Наконец явился самим 11. Это после воскресения. Он являлся ученикам. Он явился самим 11. Возлежавший на вечере. И упрекал их за неверие и жестокосердие, что видевшим его воскресшего не поверили. И сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Кто не будет веровать, осужден будет. Что значит креститься? Это водное крещение. Это значит погружаться. Водное крещение. 17 стих. Уверовавшие же будут сопровождать эти знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей, и если что смертоносное выпьют, не повредит им. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. И так, Господь после беседования с ними, вознеся на небо и воссел одесную Бога. А они пошли и проповедовали везде при Господнем содействии и подкреплены слова последующими знамениями. Иисус после его смерти и воскресения, он был 3 дня после смерти, вы знаете где? Преисподней, на земле. Он пошел в ад и проповедовал и так далее. Он много чего видел за эти 3 дня. После этого он быстренько, воскрес. Воскрес? Да. Он Сын Божий, он много чего знает. Он много чего видел. Он знает об ангелах. Он знает о небе. Он знает о красоте неба. Он знает о Боге Отце. Он знает об аде. Он знает о дьяволе. Он знает много чего. Слушайте. Потому что это были его последние часы на земле. Вы знаете, когда человек собирается умереть или покинуть людей на совсем, они всегда говорят самое совещание, самое большое их желание, самое важное. Иисус собирался, он уже умер, воскрес, он собирается идти на небо, на совсем. И он должен оставлять своим ученикам и верующим самое важное завещание,
самые важные инструкции. Вообще, в христианстве. Вообще, все то, что превыше всего то, что он учил. Все то, что важнее больше, после его воскресения. У него была только одна инструкция. Он не начал говорить об ангелах, о том, как там прекрасно, о другом, о третьем. Нет, он много чего знал. Он говорил, посчитал нужным, говорит только об одном. Идите все по всему миру и проповедуйте Евангелие все твари. Идите по всему миру. Поэтому это называется великое поручение. Все верующие абсолютно имеют великое поручение от Господа. Идти проповедовать об Иисусе. Идти рассказывать о том, что есть жизнь над смертью. Есть победа над смертью во Христе Иисусе. Это после воскресения из мертвых. Все, о чем он попросил его верующих учеников, идите рассказывайте другим, что есть спасение. Кто уверовал, кто уверует, спасется. А кто не будет веровать, осужден будет. Вы не хотите, чтобы ваши родственники были осуждены? Я не хочу. И вы не хотите, чтобы даже врагам моим, я не хочу, чтобы они были осуждены в аду. Ад — это страшное место. Даже будучи в аду, некоторые люди, которые уже там сейчас молятся, чтобы только лишь бы, чтобы их люди не попали туда. Давайте я вам покажу. Это факт. Вы помните историю Лазаря и багажа, да? Багаж, который неблагодарный багаж, он попал в ад. Не потому что он богатый, а он попал туда, потому что он не был спасенным. Он не жил по Слову Божьему. Когда он попал в ад, он видел, насколько там страшно. Он видел, насколько там тяжело. Вы знаете, наркоманы боятся кумары. Они боятся ломки. Поэтому они продолжают колеса. Но в аду это миллион раз больше кумары, то, что вы переживаете здесь. Вот, расскажи мне, чего нужно бояться. Нужно бояться туда попасть. Кто-нибудь когда-то пережил это похмелье, или как вы называете? Да? Похмелье, да? После похмельный синдром, после этого дела. Слушай, в аду миллион раз хуже похмелье, состояние синдрома такого, чем то, что ты переживаешь здесь. Кто-то говорит, я грешу, прелюбодействую, потому что я не могу удержать, курить и так далее. Слушай, такое желание курить или прелюбодействовать будет еще хуже, и это не будет способ, как это удовлетворить. Там. И будет только мучиться и все. Короче, ад — это страшное место. Вот, когда этот багаж попал туда, он говорит, Боже мой, слушай, Авраам, я тебя прошу, что угодно. Я уже сюда попал, я уже не вырвусь отсюда, но я тебя прошу только об одном. Слушай, пошли эти апостолов, как его, Лазара, и пускай он пошел, пускай он оставит небо и пойдет проповедовать моим родственникам. Только чтобы они сюда не попали в ад. Слушай, это серьезное место. И это серьезное предназначение спасать людей. Ты не представляешь себе, что ты делаешь, когда ты помогаешь кому-то уйти из пути ада. Ты не представляешь. Даже самые просвещенные из нас не имеют меньше 1% представления, что значит уйти от ада, избежать ада. Но самый лучший оратор, проповедник не может дать вам 0,1% того, что это значит. Быть спасенным. Понятия мы не имеем. На самом деле, давайте откроем, посмотрим это место. Вот Евангелие от Луки 16. Евангелие от Луки 16. Так, 27 стиха по 31. Евангелие от Луки 16, 27 по 31. Тогда сказал он, это багаж, который в аду находится сейчас, и говорит, так, прошу тебя, отче, пошли его, этого Лазара, пошли его в дом отца моего, ибо у меня 5 братьев, пусть он засвидетельствует им, чтобы и они не пришли в это место мучения.
Это жестокий человек, жесточайший человек. Даже такой жестокий человек, когда он попал в ад, он образумился. Он стал добрым, короче. Он стал переживать за своих уже родственников, может быть, которые они ссорились раньше в миру, не поделили что-то, но в аду уже не до того. Только не дай Бог, чтобы они сюда попали. Не дай Бог, только чтобы сюда не попали. Он говорит, пошли его. Моим родственникам, у меня пять братьев, или сколько у там? Да, 5. Чтобы не попали на это место мужчины. Авраам сказал ему, у них есть Моисей и пророки. Конечно, мы знаем, что Моисея сейчас нету здесь. Но у кого, кто есть у них? Мы. У них есть Моисей и пророки. Бог полагается на нас. Почему-то Бог не посылает ангелов, чтобы проповедовать людям. Он не посылает умерших, чтобы они вернули и проповедовали. Он посылает кого? Нас, спасенных. И пока багаж просит, чтобы он послал умерших, чтобы проповедовать, Бог говорит, нет, есть там люди верующие, пускай они поверят им. Посмотри. Он говорит, Авраам сказал ему, у них есть Моисей и пророки, пусть слушают их. Представляете себе, сколько людей не хотят нас слушать сейчас. Это их беда, что они не хотят слушать. Когда они попадут в ад, они уже сами будут молиться, чтобы их родственники нас слушали. Они уже сами будут молиться, дай Бог, чтобы они послушались. Дай Бог, чтобы мои родственники воспринимали этих людей. Сейчас пока ругают нас. Подожди. Успеешь. Когда они попадут туда, они бегом начнут молиться. Так, он же сказал, это человек, говорит, багаж сказал, нет отче Аврааме, но если кто из мертвых придет к ним, покается. Не, ложь. Даже если кто-то из мертвых придет к ним проповедовать, все равно не покается. Кто-то говорит, пускай Бог делает какое чудо, или пускай Бог является, или делает что-то, тогда я поверю. Это ложь. Если он не проверит простое свидетельство, он так и не поверил. Поэтому мы должны проповедовать людям. Бог полагается на нас, не на мертвых. И когда он это сказал, тогда Авраам сказал ему, если Моисея и пророков не слушают, то если бы кто и из мертвых воскреснет, не поверят. Вы слышали? Не поверят. Братья и сестры, величайшая возможность, величайшее доверие у Бога для нас. Представляете, что Бог доверил спасение миру тебе и мне, нам, чтобы мы рассказывали людям об Иисусе. Вы знаете, я однажды принял решение, что Господь, я не хочу знать человека, если я его не буду знать на небе. Кто бы ты ни был, я не хочу тебя знать. Здесь на земле, что толку, если ты не попадешь туда на небо? Чтобы потом видеть, как ты будешь мучиться в аду? Нет, я не хочу знать таких людей. И поэтому я сказал Богу, если с кем-то я знакомлюсь, я сделал все возможное, все от себя зависящее, чтобы рассказать им об Иисусе. Я всегда с моей женой разговаривал, она дружит с соседами. У нас соседи, квартирные соседи. Они на одном этаже мы живем. Мы говорим им об Иисусе. Приходите к Иисусу, приходите к Иисусу. А они завтра. Я говорю, хорошо. Всякий раз, когда я их вижу, почему вы не приходите в церковь? Хотя бы достоинство какая-то должна быть. 6. Ты мне обещаешь завтра, и ты как будто завтра это слово, такое понятие, но никогда не бывает, как мистическое какое-то понятие. Я говорю, тебе же достоинство какое-то должно быть. Если ты говоришь завтра, держись, хотя бы за твоим словом держи. А моя жена, она дружит со всеми. Дружит. Я говорю, как ты будешь? Я не могу. Как ты будешь дружить? Они приходят друг к другу, гости, ходят, готовят пищу, покупают. Я говорю, как ты можешь дружить с ними?
И давать пищу, и они не спасены. Я не могу лично. Совесть моя мужа, как это человек не спасен, а я с ним, я выхожу с ним, я не могу. Как это он не спасен, не знал, что, не дай Бог, что он умрет завтра, куда он пойдет? Я всегда с моей женой говорю, нет, чего ты дружишь, о чем вы говорите вообще? Я не знаю, о чем можно еще говорить, что если не об спасении, о небе, и об аде. Ну о чем можно еще говорить? Она говорит, я уже сказала им первый раз, второй раз, они сказали, ну сказали, но они же не пришли. Ну продолжай говорить. Они уже со мной не хотят контакт войти. Потому что я просто не могу себе представить, потому что я болею за них. Я переживаю, не дай Бог. Чтобы они успели. Здравствуйте, они меня возле лифта видят. Здравствуйте. Когда же вы придете в церковь? Ой. Но зато, после того, как таких людей приходят в церковь, они говорят, слушай, я жалею, что я так поздно пришел. Я знаю, что многие из вас тоже бы так сказали, что вы жалеете, что вы так поздно пришли. И я знаю таких людей, которые я просто, почти палкой я выгнал их в церковь. Я на покаяние это самое, затащили к нам. Они тогда обижались, как ты... А потом, когда... Боже мой, Sunday спас. Слава тебе. Но я не слава мне. На Богу слава мне. Хорошо, спасибо тебе, что ты... Есть одна будет на второе служение. Тот же сосед. Я замучил ее полностью. Она, хорошо, я приду. Теперь она говорит, как мне повезло, что я... Как только что я прихожу в церковь, какие-то чудеса. Видите, вы же не хотели прийти. Я хотел это... это уже, конечно, оправдание пошло. Но, короче, Бог не пошлет ангелов, чтобы спасать этих людей. Он не пошлет умерших. Он говорит, что уже там есть. Уже есть там. Верующие, которые должны им сказать, пускай поверят этим верующим. Если им не поверят, это... И даже если мертвый воскреснут, не поверят. Слышай! Давайте будем иметь сердце Иисуса. У него сердце ищущего пастора. Мы тоже должны быть ищущие пастора. Иисус говорит, как они услышат, если не будет проповедующего? Как они услышат? Римлянам, давайте быстренько, последнее место. Римлянам 10. Римлянам 10. Библия говорит нам, что мы все загрешили и отошли от благодати Божией. Мы совратились в наших путях, но наказание за грехи наши было на нем. Наказание за это беззаконие наши, мира нашего было на нем. Все наши беззакония уже возложены на Иисуса. Слушайте, братья и сестры, почему мы пришли к Богу, почему мы спасены сегодня? Потому что мы услышали об этом. Потому что мы осознали это. Потому что до нас это дошло. Что Он умер за меня. И что Он собрал мои грехи. У меня вопрос к вам. Знаете ли вы, что Иисус уже собрал грехи всех грешников, которые в этом мире? Нет, серьезно. Вы уверены? Вы знаете, что Иисус на сегодняшний день уже собрал грехи и уже простил всех грешников, о которых вы можете только думать. Они уже спасены, по сути дела. Но это никогда не будет их, пока они сами не придут и не возьмут это. И не подчинят себя Иисусу. Но на самом деле, Иисус уже собрал все грехи, всех людей. Они уже висят на него. Но мы никогда не переживем это, никогда это не станет наше, пока они не услышат, пока это не дойдет до них, и пока они не будут жить согласно этому. Вы представляете себе это? Оказывается, что они уже на самом деле спасены, они уже прощены, но это не сможет быть их достоинство, их приобретание, пока они сами не поймут это и не примут это. То же самое, что, допустим, брат наш здесь, бомжи, да? Алкоголик. Но не важно. У нас есть бомжи, которые приходят. А некоторые стесняются признаться. Ничего. Представляете себе, что бомжи спит на улице, негде ночевать,
Печальная ситуация, правда? А его дедушка его, то оставил ему завещание на $2 миллиона. В банке швейцарском, потому что это было во время войны, и туда послали, или во время царского, большевистского, революции. Но это были его предки. А он был алкоголиком. Это у меня такая история в Литве, литовская, где Вильнюс. Там есть один пастор, Даниил. Сейчас он директор Национального банка. Он пастор, и он директор Центрального банка Литвы. Как это случилось? Когда эти новые революционеры пришли, новые, которые сейчас, националисты, независимость, короче, в прошлом году, или 2 года назад, или 3, 6 лет тому назад, короче. Когда они получили независимость, они начали такую политику. И сказали, что мы возвращаем свою собственность, которую большевики собирали. Мы хотим возвращать все, те, которые были до 40-го года. А он алкоголик забитый. На улице там валялся. Бомжей был. И оказывается, что он единственный, кто остался жив в его роду. А его дедушка, он был директором Национального банка. Независимой Литвы до революции. И сейчас они возвращают все. Они просто его нашли. Что это он единственный, кто остался. Амели его и Адели его поставили газ только на шею. Но, конечно, как раз ему повезло, что до этого времени он успел покаяться в церкви. Он покаялся в церкви, он уже стал проповедником просто. Но он просто был, работал электриком потом, просто ходил в церковь. Сейчас он директор, он даже не разбирается в бизнесе, в банке, но его все равно поставили. В центре Вильнюса, большой данный, его поставили там, директор Центрального банка. Хотя он ничего там не делает, он проповедует в церкви. Но он получает зарплату. Вы представляете себе, слушайте, может быть, если даже этот человек, ему уже присвоили богатство его предков, но если он не пойдет распишется, тогда это я внук этого человека распишется, поставив свой подпись, все это богатство не станет его достоинством. Он будет продолжать валяться там на улице. Хотя его приглашают, иди сюда, тебе ждет миллионы там. Иди сюда, распишись, это станет твоим. Если он не пойдет распишется, это будет просто лежать там. То же самое со всеми неверующими. Прощение уже во Христе Иисусе есть. Освобождение уже есть для них. Бог уже простил их грехи. Он уже собрал их проблемы, но они не пошли. Им только надо сейчас прийти и взять. Приди, возьми. Бог, что для чего мы есть, чтобы рассказать им, приглашать и говорить, что слушай, тебя не надо некоторые говорят, я стану хорошим, я брошу курить, но брошу то, брошу другое, и тогда я пойду в церковь. Ерунда! Зачем тебя бросить-то? Тебе даже не надо напрягаться, ты просто приходи к Иисусу. Ты потом обнаружишь, что он уже давно собрал их. Это то, что ты собираешься бросить. Он уже их собрал, только чтобы ты пришел сейчас согласовался с ним. Взял то, что он имеет для тебя, и станет свободным, и все. Познаете истину, и истина сделает вас свободными. Я проповедую на теме ищущий пастор. Мы должны иметь такого сердца, который ищет грешников. Сын человеческий пришел, чтобы взыскать и спасать грешников. Давайте станем. Благодарить сначала Бога, что Он тебя спас, что Он тебя нашел и спас. Мы молимся. Господь, я благодарю Тебя, что Ты умер за меня, что Ты пролил свою кровь за меня, что Ты умер за мои грехи, что Ты очистил меня от всех моих грехов. Я благодарю Тебя, Господь.
Я благодарю Тебя, Господь, за Твое спасение. Благодари Бога, что Он Тебя нашел, что Он спас Тебя, что Он спас Твою семью, что Он уже платил цену за искупление Твоего рода, что Он уже сделал все, чтобы Ты и Твоя семья была счастливы во Христе Иисусе. Благодари Господа за спасение. Библия говорит, бывает радость на небе у ангелов за одного кающегося грешника. Бывает радость на небе. Поговори с Богом, что Господь, я начну относиться к кающимся по-другому сегодняшнего дня. Я начну радоваться с кающимся. Я хочу, Господь, начинать заботиться о них, чтобы они больше не отошли от Господа. Я хочу, Господь, начинать работать над ними, чтобы они больше не отошли от Господа. Господь, помоги мне нести слово освобождения другим, слово спасения другим. Поговори с Иисусом, поговори с Господом. Благодари Господа за то, что Он тебе дает честь и возможность евангелизировать. Это, в принципе, привилегия рассказывать об Иисусе. Благодари Господа за такую привилегию рассказать об Иисусе. Господь, я благодарю Тебя за эту привилегию. Быть Твоим голосом, быть Твоим послом. Говори Твое Слово. Господа, слава Иисуса. И дай Ему Слово, что Господь, я посвящаю себя спасать, делу спасения других людей. Используй меня, чтобы спасать других людей, Господь. Поговори с Ним. Господь, помоги мне. Я пойду, чтобы спасать других. Я пойду, чтобы рассказывать другим. Благодарю Тебя за такую привилегию, Господь. Используй меня, Господи. Используй меня, Господь. Господь, мы благодарим Тебя, Господь, за радость, которая есть в Твоем сердце за кающихся грешников. Мы хотим начинать серьезно относиться к этому делу. Помоги нам, Господь, быть эффективнее в евангелизации и спасении других во имя Иисуса Христа. Аминь.